Всем привет! Сегодня я сделаю обзор и я вам покажу, как сделать из лего машину. И погнали! Первое у нас идет мотоцикл. Будем его делать. Погнали! Что вам понадобится? Это, потом вот это, шина, это, ну и вот это, и лего челик. Погнали! Йоу! Еще вот так поставлю, чтобы было видно. Делаем вот так. Эту штуку надо сделать вот сюда. Так. Еще это даже будет сложно. Потом берем эту штуку, ставим сюда, на эту вот часть. У нас совсем чуть-чуть осталось. Это ставим сюда. Вот эту часть мы прикрепим вот сюда. Вот. Теперь берем это, вот это, прилепляем вот сюда. Эту часть прилепляем вот сюда. Да и все. Готово. И сюда лего человечка. Все, первый транспорт, или как это сказать, готов. Идет вот этот. Он у меня будет без колеса. Берем эту штуку, вот эту штуку, прикрепляем вот сюда. Вторую точно так же. Берем это. И вторую точно так же. Берем вот это и прикрепляем вот сюда. И это тоже. Вот это берем, прикрепляем вот сюда. Берем это и вот сюда. Что это? Ничего. И этого челика сюда. Всем пока, вторая часть тоже будет.